Большое внимание к аграрному сектору. Действительно, в Украине традиционно аграрный сектор это один из основных секторов экономики, хотя вклад его в ВВП истории и существенно, мы все это прекрасно знаем. И, так сказать, в какую сторону он, собственно, двигается, по многом зависит от существующей системы налогообложения. Вот, вот на эту тему у нас с моим аспирантом Букиным сделан доклад. Я расскажу, есть, как непосредственно нынешняя система налогообложения влияет на развитие аграрного сектора, а Букин расскажет немножечко он работает в группе трансферного налогообложения, которая, так сказать, относится к вашему институту, вернее, к университету, да, и несколько слов, это для время была еще такая тенденция в начале первых этапов независимости поддерживать колхозы прямыми, так сказать, дотациями, сдержив бюджета. Ну, все эти деньги уходили на строительство домов, покупку квартир, и так далее. Ну, и дыра в бюджете была колоссальная, благодаря гражданскому сектору. Ну, в конце, концов, слава богу, колхозы развалились, пришел частный бизнес, а гражданский сектор начал развиваться. При полном отсутствии налогообложения. фиксированный налог, вы знаете, ну, чтобы точно сказать, просто, это 140 миллионов с 30 миллионов гектаров. Это 5 гривен на гектар сейчас. И вот так эти 5 гривен, как были сведения там в прошлом тысячелетии, так они остались до настоящего момента. Все. Ну, будет, естественно, платится на зарплату социальных платежей, мы знаем, подоходный налог, подоходный за Больше ничего. Больше ничего. Ну и, как мы знаем, всюду у нас зарплата в существенности с этим бьется, я знаю сейчас, приходят, так сказать, люди, которые именно этим занимаются в учреждении, когда поступают сигналы. Но в огромном секторе, я думаю, до этого еще далеко, где обыскивать непонятно, сложно Вот поэтому будем считать, что огромный сектор не платит ничего. Ну, и это, в общем-то, повлияло позитивно в какой-то степени. Мы знаем, что с продукцией растут у нас нет никаких проблем. Мы производим намного больше, чем мы потребляем. Мы стали экспортерами, мы вошли где в пятерку, где в десятку световых производителей по многим видам огражденной продукции. То есть позитив, есть определенный позитив. Но как этот позитив складывается на развитие села? Ну, конкретно, на социальные условия. Потому что ну, налогообложение, вот Сербянский рассказал про то, что есть какие-то планы развития аграрного сектора и так далее. Мне кажется, что эти планы только на бумаге. А единственный реальный механизм влияния на развитие – это налоги. Все-таки вот регулирующая часть налогооплачивания, она существует, как мы не говорили. Вот как влияет, будет, может сказать, экономический, экономическое развитие села на социальную структуру? Развитие, вернее, не села, а аграрного сектора. Мы знаем, что у нас мощные компании появились, которые зафиксированы, так сказать, зарегистрированы не у нас, а там, которые получают кредиты не у нас, а там, <кười> которые <кười> в основном свою деятельность строят на мировой продовольственной рынке. Видите, доля населения занята по два она стремительно падает. Хотя сельское население у нас не уменьшается практически, да? Что это означает? А вот здесь уровень оплаты труда. Ну, естественно, теневой уровень я не могу. Я так сказать, использую данные дешку обстата. Да? Вот так кривая, как такая лучше, это в целом по Украине, как растет оплата. нестабильности общества. Ну, когда бедные начинают богатых, грубо говоря. Вот эти градиенты, они все время возрастают и разница. Хотя так, мы не можем сказать, что вот сейчас тоже стремительно доходы растут, я бы до не поручился. Но все равно всего стремительно отстает. Следующий слайд. Теперь короче подведем чему, собственно, привело наличие фиксированного налога. какая сейчас тенденция прослеживается? По данным статистики, мы вот с Эдуардом проделали такую работу, она показывает, что происходит стремительное укрепление аграрных предприятий. Как мы любим называть аграрных холдинг? Они продолжают расти в размерах, в мощности, в объемах и так далее. И эти мощные, так сказать, Объединение по-прежнему ничего не платит. Наличие эффективного подарка влияет. средний размер которых порядка 100 гектаров. А уже, так сказать, аграрные предприятия, это уже за 100 гектаров до сотен тысяч гектаров. Лидирующие позиции заняли да, крупные предприятия и эти самые агрохолдинги, вот подробнее расскажу, имеют колоссальные преимущества по сравнению с другими. И они активно используют эти преимущества. То есть, грубо говоря, как они эти преимущества реализуют, я не хочу Хорошо, следующее. Вот, в качестве примера, а куда, собственно, идти в сторону налогообложения? Я вам вот привел плату за землю. Плата вот за землю – успешный совершенно налог. Посмотрите, он стремительно, он фиксируется. Никто на него особенно не жалуется, не причитает он все время сплачивается. И смотрите, он даже имеет, грубо говоря, какой-то антикризисную направленность. Смотрите, 2007 год, когда экономика была на суперподъеме. Все нас хотели, все нас все покупали и так далее. Да? Минимальный процент ВВП 0,54. Да? Вот потому что что? Были поступления в мощные, в смысле ВВП росло бурными темпами. Это как были ВВП. Теперь дальше, смотрите, 9-10 год. 9-10 год так сказать, другие налоги, мы знаем, упали, как колоссальный налог на прибыль так сказать, пострадал. А люди как за землю, как сплачивали, так и сплачивали, так сказать. То есть хороший налог, ровненький, предсказуемый, ни разу, так сказать, не <соценно> продемонстрировал за все развитие падения, да? Получается, он растет не только за счет инфляции, но, по-видимому, и больше земли используется, больше база расширяется. Да? Вот хорошо бы взять этот налог за основу, так сказать, э вместо фиксированного налога и для аграрных производителей. То есть я считаю, переход на общую систему налогообложения сейчас прежде Нужен какой-то этап. Ну, собственно, собственно, и все. И теперь ребят немножко расскажет про транспортное налогообложение и как оно реализовано в аграрной сфере. Отрав, отрав, отрав. так, так, З mm -hmm. точки зору практики, Земельний податок не такий оптимістичний, як ви нам розказали. Його зростання відбувається не тому, що збільшується використання площі земель, мене, а загоном того, що місцеві органи влади збільшили грошову ціну. Mm -hmm. mm -hmm. Збільшили базу для нарахування. І не також ніхто не скаржеться. Бізнес дуже скаржеться. Mm -hmm. Дуже скаржиться. <сосудие> да. Да. Это сезон, да. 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 Спасибо <свист> большое. Да. Спасибо <свист> <свист> большое. <свист> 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 uh, Подарка, да? Ну, это, так сказать, реальность. Это 140 миллионов гривен. Поэтому, ежели мы перейдем, вот, так сказать, на систему, как платы на землю, так сказать, с невышелкой ставкой, то 2 миллиарда – это совершенно конкретная сумма, которая, так сказать, и холдинги, и средние производители фермерских состояний То есть, в принципе, это вполне реальная, так сказать, сказать зрения. если исходить из 140 миллионов, которые поступают сейчас. Вот могут быть фруктации действительно какие-то, больше-меньше и так далее. Не знаю, что урожайность может и на 30% упасть и так далее. Он у нас достаточно рискованный, поскольку не хватает действительно капитальных вложений, инвестиций именно. А нестабильность, вот она приходит, так сказать, не к притопам, как только. Наприклад, пшениці, в залежності від витрат на 1 гектар, які можуть зробити більші компанії за розміром і за фінансовою потужностю. І збільшення фінансової потужності кожна компанія здатна реалізовувати свою продукцію за завищеними, за більш високими цінами, ніж менші потужні підприємства і компанії. Ось, стають, наприклад, Тренд Треба постатковувати чіткий і має цілком може бути легко легко описаний. Це ключовий момент в чому, тому, чому галахологи не суспільні. Вони за рахунок таких економічних переваг утворюють на рівні ринкові умови на внутрішньому ринку аграрної продукції в Україні і тим самим стримують розвиток більш дрібних господарств, такі як фермерські господарство, селянське господарство та власне дрібні а, компанії, дрібні аграрні, аграрних господарство. Аграрні. Яким чином вони цю перевагу? А, Реалізовуючи в експортні експертному відношенні України, Власне, в нас в Україні є певний перелік найбільших агроболів, таких, як Іблудон, Кернос, Ліпінвест, Буд, Серна, Сандрей, які за рахунок своїх надфінансових потужностей встановлюють кожен рік в Україні оренду і фактично монополію на державні порти. Обсяги а, експортної продукції о, максимальні. Ну, сказано, Потужності за, по перевалитися зернових портах України, вони обмежені до 35-37 мільйонами тонн, фактично більше України через порти не може. Крупні холдинги, вони просто орендують, фактично орендують порти і обсяги цих портах на рік, не гарантуючи забезпечення залетарних спортів. І тим самим не пускають на експорт дрібних виробників. Наприклад, якщо у нас є спероз, який знаходиться виробництва, з тисячами гектарів хоче експортувати. А 20 тисяч тонн це в принципі нормальне експортне судно, яке може вплив Єгипет або в, в країнах Європи. Він просто не може завантажити судно зерно, тому що не може завести своє зерно в порти. Для цього кожному фермеру або немає населення, або об'єднанню господарства потрібно із холдером, на штатні булонгу чи слібнувальник, який цю продукцію пустить на своїх переводичних портах. Завантажу алеватори, накопичить, потім вивантажити судно, візьме з цього свою вожу, звичайно, і пропустити через схему трасового ціноутворення. Адже реальний експортний ринок ФОП Україна, який власне, ми можемо прошлого ну, на світових ринках. ціна Занижена ціна купівлі на території України завищується до, до світового рівня і подається за реальними світовими цінами за кордон. Фактично, за рахунок цього, фермери або дрібні